Я не знаю, как у других людей, но вот эта вот часть, она у меня постоянно мокрая. Я проверял, я вытирал ее вечером перед тем, как оставлять мотоцикл. И мне было интересно, насколько быстро она становится мокрой. Она намокает уже к следующему дню, а вот здесь вот лужица, она уже через там 2 дня образуется. Я не знаю, почему это. Возможно, это где-то карбы, либо какие-то прокладочки. По запаху, вроде как, по консистенции, это бензин. Ну, не знаю, может, напишет кто-нибудь в комментарии, что это, кто шарит.